Ты теплый ветер, мягкий нежный бриз, окутываешь, гладишь, обнимаешь, вдуваешь в парус снова жизнь и флаг любви над нами поднимаешь. Твое прикосновение — шепот сна, и дуновенье высекает искры огня любви, того, что на века. В глазах, в стихах, где неотправленные письма, непознанные вехи, города, непройденные опыты, уроки, где все лишь завтра, а сегодня нам попутчик ветер выстелит дорогу, дорогу, по которой по пути, дорогу, по которой рука в руку, и сердце к сердцу радостно в пути, душа к душе в любую непогоду.